Итак, друзья, мы продолжаем с вами серию видеоуроков по WebGL и 3GS. И в этой серии нашего с вами длинного сериала мы исправим ошибки предыдущей сцены, добавим реалистичности за счет PM-RM генератор и карты окружения, добавим крутящийся шейдер для брони и шлема после нажатия мыши, добавим постобработку, постпроцессинг, а также используем шейдер для нее. Добавим появление шлема при загрузке страницы. Добавим анимацию шлема при движении мыши. Научимся использовать инструмент GUI для поиска лучших значений для любых параметров. Добавим анимацию цвета сцены и глитча при движении мыши. Не в бровь, а в глаз приступаем сразу к просмотру того, какой наша сцена является на данный момент после урока 3.7. Кстати, я сохранять теперь, наверное, буду коды уроков, чтобы было удобнее, если что, если вы новичок в гите, хотя там все есть, по идее. Вот. Итак, сейчас я поменял код на урок, который у нас был ранее. Мы затронем довольно-таки сложные темы. И шейдеры, это и постпроцессинг, это и отладка при помощи GUI, чего раньше мы с вами не делали. В основном все шейдеры я затрагивал лишь вскользь на планете. Сейчас я немного погрузился в них больше, поэтому смогу немного точнее пояснять, что мы будем делать и что происходит. Z-индекс я поставлю 1, чтобы канвас был сверху. И сейчас я хочу исправить вот этот вот наш с вами баг, не баг, как это назвать. В общем, линии, как видите, они не анимируются по, в общем, Z-оси. Я думаю, вы поймете. То есть от нас она улетает того же размера, как и появляется. То есть появление линии, допустим, размер у нее там 1. И такой он остается всегда. Но если анимировать ее просто так, то она будет анимироваться из центра. То есть либо это цилиндр геометрии, либо это plane геометрии. У них центр геометрии находится в центре фигуры. То есть если это куб, то в центре куба, если это plane, то в центре этого листка как бы. Ну и соответственно с цилиндром такая же история. Я решил поменять на plane геометрии, потому что визуально почти ничего не изменится. То есть они все равно будут видны, хоть как-то не крути, как говорится. Но, тем не менее, так мы получим меньше точек, что немного лучше для нашего с вами устройства, на котором все это будет воспроизводиться. И вот эта чудесная штучка, как Translate, помогла мне в итоге решить проблему с анимацией моих линий. Кстати, насчет этого я очень долго бился. И даже с планеты начиная. У меня не получалось никак понять, каким образом можно заанимировать не из центра, ну то есть любую фигуру не из ее центра, а именно, допустим, вот если она занимает от 0 до единицы на оси x, например, то не от 0,5 к единице и к 0, а от 0 именно к единице ее и заанимировать. Сейчас у меня возникла ошибочка из-за того, что
я использую одну константу, но я ее еще не добавил. То есть я сейчас переношу старый код, вернее новый код на старую сцену, но не так, как обычно. Я его уже написал, и поэтому он у меня уже есть, отлаженный. Это займет меньше времени у вас. У меня, конечно, не очень меньше это времени заняло, потому что я его сначала, естественно, написал, а потом уже показываю, как я это сделал вам. Вот эта константочка, она, получается, должна быть здесь. И после того, как я ее добавил, как видите, линии начали нормально анимироваться. То есть именно вот от начала стекла и идут вглубь анимации этих линий. Наконец-то я понял, я не знаю, какое чудо произошло, почему мне открылся этот удивительный Translate. Благодаря, конечно же, Stack Overflow, по-моему, я это нарыл там. И теперь они летят довольно-таки классно, намного лучше, чем было до этого. Хотя, конечно, с их появлениями мне как бы не очень нравится то, что они появляются в одном месте. Естественно, я знаю, как это исправить. Можно в шлеме нарисовать скрытую фигуру, а не так, как сейчас стекло нарисовано. И из нее брать точки, а не именно из стекла. Но, естественно, это уже выходит за рамки нашего курса, потому что и так он очень большой получился по поводу Мандалорца. Значит, смотрите, мне вот эти вот константы рендера там нужно перенести куда-то повыше. Потому что в итоге я буду их использовать, некоторые из них, выше в коде. И, соответственно, мне они будут нужны именно вверху, а не внизу, как сейчас они расположены. И вот этот вот scene data объект, я его поменял, как видите. Теперь мне нужно удалить корабль, который я добавил в предыдущем видео на фон Мандалорца, чтобы хотя бы как-то его украсить. Потому что меня бесило, что там ничего нет и нет никаких эффектов нормальных, красивых. В общем-то, смотрите, я поменял, чтобы в FHOM загружался HDR, в общем, файл, потому что он весит очень много. И вот я удалил Spaceship этот, то есть космический корабль. И получается сейчас у меня в фетче дополнительно загружается файл HDR карты, чтобы когда он станет нужным, он уже был в кэше. Так, теперь я заменю вот этот код, потому что здесь не учитывался пиксель ретио. То есть ретина, не ретина, там двойная пикселизация, тройная, пятерная, какая там в айфонах. Сейчас это очень важно, потому что картинка будет не такой качественной, если будет, допустим, ретина экран. Соответственно, изображение должно быть в 2 раза больше, а оно будет в 2 раза меньше. Либо изображение, либо то, где мы будем использовать эти константы. И сейчас я еще добавлю вот этот вот код. И немножко подправлю, отрефакторю этот, потому что здесь вот, допустим, идет const. А это все можно сделать через запятую, чтобы лишний раз не писать слово const. И вот мы подобрались с вами к GUI. Я называю GUI, потому что оно так называется, наверное, правильно. GUI. В общем, это тот инструмент, который поможет нам подобрать наиболее оптимальные параметры за счет того, что мы добавим этот параметр в слайдер. Я думаю, вы сталкивались с этим. И узнаем, как бы оптимально его вариант, а не каждый раз подбирая. Obj это, в общем, для шейдерного материала я добавил, но назвал почему-то Obj.
потому что мне не пришло ничего другого в голову. Здесь у меня возникает какая-то там ошибочка на какой-то там строке, но это из-за того, что у меня константа слова идет после запятой, а такого быть не должно. Вот я исправил, сейчас немножко сделаю код красивым, хотя здесь, конечно, уже он довольно-таки плохо читаем, но если удалить все комментарии, он будет немножко лучше читаем. Ну, я имею в виду, которые не нужны Е именно. Так, я проверяю, чтобы ничего не заглючило на всякий случай, потому что, ну вы же знаете, да? Бывает так, что ты что-то нажимаешь, там клац-клац, и оно начинает немножко не так работать, как тебе хотелось бы. Я переношу, опять же, снизу вверх код, который мне будет нужен. Так, и на данный момент мне необходимо убрать тени, потому что, ну, они будут не нужны, потому что они плохо видны, либо же и они просто отсутствуют. Как видите, я добавил некоторый код, который позволяет затонировать как бы выходное изображение. Здесь тоже вот тени, их нужно убрать все. Я просто закомментирую, а вы там уже, если хотите, просто удалите их, потому что от них сейчас нет никакого толку. Они только мешают и нагружают нашу с вами сцену. То есть я их не увидел при том, когда все это делал, после того, как, естественно, внес уже там достаточно много правок. Поэтому я их отключу. Вот. В общем, тонирование. Тонирование — это такая классная штучка, которая позволяет сделать изображение более реалистичным. Я позже немножко покажу разницу допустим, когда я использую тонирование, когда не использую. Начну я, пожалуй, с вот этого вот участка. Получается, здесь мне необходимо вам показать, что есть вот такая штука, как PM, как там он называется, PM RAM Generator. В общем, это такая функция, которая позволяет сделать карту окружения более реалистичной. То есть, если вы просто добавите environment map для какого-то объекта без вот этой вот штуки, то он, ну, в общем, криво ляжет, не так расположится, не будет, в общем, таким красивым, как с ним. Здесь у меня что-то... константа, нужно LED поставить. В общем, RGB E-Loader загружает HDR-карты. И сейчас все очень темное, потому что необходимо немножко поменять настройки. Но, как видите, уже есть некоторый эффект, который позволяет нам убедиться, что мы движемся в нужном направлении. И здесь на самом деле круто смотрится все. Как видите, я поменял на какую-то другую, в общем, HDR-карту. И уже намного лучше. Хотя еще, ну вот Kiara там называется. Сейчас я покажу, как выглядят эти карты. Но просто мне нужна другая программа, потому что XNVF почему-то их открывает неправильно. Вот, видите, это я нафотошопил такие вот карты окружения, а это, естественно, где-то я нашел. И какая была раньше? Вот это просто Softly Gray, типа она называется у меня, ну и все. Ну и просто белая. Значит, еще я нашел в инете вот такую картинку, а эти я уже сам нарисовал, а это где-то тоже там Юра подсказал. Где найти? Лого. Лого жена, да? Оно уже используется. И вот уже мы видим, что, ну, достаточно красиво, однако, видите, как бы по идее в стекле должно отражаться все нормально,
Однако оно отражается как-то по-странному. Вот сейчас я вам покажу разницу. Видите, я закомментировал вот ту штуку, и карта начала ложиться нормально. То есть в стекле она отражается так, как и должна была бы быть в реальности. И как видите, уже имея вот такой вот набор настроечек небольших, мы с вами сделали шлем намного фотореалистичнее. То есть вообще, такое впечатление, что это отрендеренная где-то там в блендере, либо в 3D Max картинка. Хотя все это выполняется на видеокарте в режиме реального времени. Ну и здесь я показываю вот, что карта окружения уже лежит и на броне Мандалорца. То есть, загрузив ее один раз, я ее использую в разных, получается, местах. Однако, здравствуйте, в общем. Дело в том, что в дальнейшем у меня будет такая заметочка, что, к сожалению, почему-то у меня не получилось заанимировать переход цвета и карты, естественно, на шлеме. Но я думаю, это не столь важно, потому что там будет много вау-эффектов. И на данный момент я добавлю зеркало. Честно сказать, я много потратил времени для того, чтобы найти более сложный вариант зеркала, но, к сожалению, имеем то, что имеем. Что-то мне захотелось здесь убрать фигурные скобки, однако это не нужно было делать. Потому что это извлечение объекта. В общем, это стандартная, как видите, 3 Examplex GSM штука в 3, как оказалось. Однако ее довольно-таки сложно найти. И она имеет странные настройки, если честно. Кроме цвета, я так и не понял, что там меняется в этом зеркале. И вот получили мы зеркало с вами. Хотя я хотел, чтобы оно было бы более таким, знаете, классным. Я хотел сделать типа какие-то там бетонные плиты или каменные какие-то со сложным отражением. То есть где-то оно есть, где-то нет. Вот как будто, допустим, асфальт, на нем лужи, что-то типа такого. И здесь, естественно, мне нужно поменять на sizes with, так как код дублируется, а смысл в нем какой? Sizes with, sizes hate. Здесь ставим, потому что уже у нас есть этот объект. Зачем просто? И вот получается у нас есть вот эти вот две штучки, какие-то непонятные клип bias и multisample. Я не понял, зачем они нужны. Я ж меняю их, в общем. А они не меняются, вот прикиньте. Сделали бы хотя бы там, какую-то шероховатость, я не знаю, что-то более прикольное. И на том, конечно, SPS. Вот он одевает свой шлем, и, довольно-таки круто смотрится. Если сделать, допустим, красный цвет, вот этот color какой-то, то, как видите, все будет жестко красным. Прям вообще не прикольно, конечно. И здесь я, конечно же, как обычно, смотрю, что там в настроечках вообще есть. Вот это вообще deprecated, то есть уже не существует. По идее, наверное, можно использовать, но, опять же, смысла особого нет. Вот этот клип bias и multi-sample, что они делают? Я просто их, наверное, закомментирую, если они ничего не дадут. Если у вас есть какие-то вопросы, допустим, к таким вот подобным настроечкам, то можно заваливать, пытаться их там сделать, допустим, либо очень маленькое значение, либо очень большое, чтобы понять, есть какой-то эффект или нет. Ага, то есть вот оно какое-то стало более синее, что ли? Или мне показалось?
Допустим, видите, если сделать 500, ну ничего не поменяется. Ну, может быть там от 0 до единицы, я не знаю значения. Даже трудно понять, что они туда вкладывают и как это использовать. Но видите, вроде бы ничего не меняется. То есть как оно было, так и есть. Хотя я сделал вроде черный цвет, а оно все равно, ну, отражение как будто синее. Что там эти физики делают, я не знаю. Попробую зеленый сделать. Ну, зеленый, конечно, ужасный. Хотя в этом что-то есть. Если сделать синий реально, то оно будет опять синим, да? Да, прикиньте, ничего не поменялось, по-моему, да? Как оно было черным. Ну, короче, в принципе, хотя бы какая-то разница с реальным изображением есть, это уже хорошо, потому что хотя бы как-то оно будет отличаться. И, в общем, есть вот такая штучка у нас, как рефлектор. И вот здесь вот можно даже загуглить в sbcode.net. Посмотрите, в общем, статейку, может перевести ее там в Google переводчике и почитать, что же это все значит. Ну а код приблизительно отсюда вот можно взять. Вот видите, он тоже тут закомментил клип BIOS, а второй мультисэмпл он даже не добавил просто. Зачем создавать такие настройки, которые ни на что не влияют? Может, вы что покрутите, у вас изменится. Может быть, это просто версия 3GS у меня сейчас установлена такая, в которой это не меняется. Ну, в общем, может быть много вариантов, конечно, на самом деле. Так, ну и что? Где-то здесь, наверное, расположу я вот этот DAT-GUI. Что это за штука? Она добавляет, ну, в общем, крутилку, которую можно крутить и добавлять вообще любые параметры, в принципе. Вот какой параметр вы хотите наладить, тот и добавляйте. Однако не стоит забывать, что она, вот почему-то у меня она плохо работает. И я добавил вот такой вот CSS стиль. То есть, смотрите, если я его убираю, у меня тут она пропадает. Четко, четко, конечно. Даже, ну, здесь даже не в z-индексе дело, а дело в том, что почему-то вот этот dg.c, ну, там был класс такой, dg и c, они почему-то хреново работали. Ну и пройдемся, наверное, экспозур, вот этот, видите, получается. И по умолчанию, допустим, вот я выставляю 0.8, а потом начинаю его крутить там, добиваясь максимального эффекта, который мне нужен. Ну, либо минимального эффекта. Ну, в общем, такого эффекта, который нужен мне. И получается, вот у меня от 0 до 3 и шаг 0,1. Вот, если я здесь кручу, то получается шаг у меня 0,1. Хотя я могу, допустим, поставить 0,5, соответственно, там будет всего 6 положений. Но 3 разделить на 5, это получается 6. И вот такое зеркало получается у меня. Вроде бы даже немножко нормально смотрится, однако все-таки хочется поменять этот цвет на более какой-то другой, стеклянный, что ли, хотя бы, чтобы это казалось стеклом, а не каким-то панком. Вот он, Ground Mirror мой. И вот что оно дает? Ничего, да? Ну, вроде ничего не меняется. Зачем это? Вот я еще раз пробую, думаю, ну, может быть, что-то. Это, наверное, только нужно брать, делать снимок экрана и тогда фоткать, потому что визуально трудно заметить, что что-то поменялось. Так, если сделать белый, то, ну да, круто, все будет белым. Это, конечно, четко. Так, оставлю синим, но здесь вот есть, допустим, цвета покрутить. И какой-нибудь такой вот, типа, знаете, как стеклянный, что ли, ну вот, именно когда идет преломление стекла,
Не когда ты через него смотришь, а вот как-то сбоку, когда ты смотришь на стекло, тогда вот виден такой какой-то цвет. Ну, хотя бы как-то интереснее сделать зеркало это, но что-то мне этот цвет не нравится. Так, здесь можно просто либо вставить то, что вы раньше скопировали, либо сделать новый цвет. Попробуем этот. Ну, как бы нужно делать темнее. Потому что, видимо, сильно светлый, он сильно виден тогда получается. Вот если я сделаю темнее, конечно же, нужно каждый раз нажимать на кнопку, потому что, ну, в общем, более-менее. И вот, видите, я вот за это говорил, что есть вот такой вот код, даже этот парень выложил код даже, и даже без оплаты. Я его даже скачал с гита себе куда-то сюда, куда-то. Да, вот он. Однако, здравствуйте, и здесь используется, в общем-то, постпроцессинг. Вот даже есть же эти, в общем, карта типа нормалей и карта типа отражения, или как это назвать, размытия света при, ну, в общем, на фигуре. Вот такой вот есть материал. Я его загуглил. Его даже сделали для Vanilla 3, то есть это, ну, для чистого 3, это не для React Fiber, как использует этот тип в этом видео, что я показал ранее. И я попытался даже в пакет JSON залезть и посмотреть, что здесь. И вот здесь вот есть такой пакет. Однако, когда его ставишь на текущую версию ноды, может быть, я не знаю, в чем тут прикол, но, в общем, она не работает. А разбираться долго мне как бы не хочется, потому что это очень напряжно. Ну, на самом деле, естественно, я урок записывал только где-то часа 2, а делал его, ну, код этот писал, там пробовал что-то, да, это где-то 1,5-2 дня. Здесь, конечно, в React 3 Fiber очень круто получается, потому что, вот видите, здесь сложное именно отражение идет. Не просто тупое зеркало, а именно вот как будто там, ну, что-то, какой-то бетонный пол такой мокрый. Но имеем, что имеем. Хотя я, конечно, видел еще какое-то там видео. Я, наверное, добавлю на него ссылочку, где есть красивое, более красивое отражение. Делается с помощью шейдера. Однако это с помощью шейдера, и я не знаю, заведется ли оно на самом деле. Или же нет, как и вот то, что я вам только что показывал. Вроде бы все так просто, берешь, даже есть код, но он не работает, потому что, ну, это не объяснить, это потому что это 3GS, потому что они, сегодня у них одна версия, в которой есть определенная функция, завтра у них другая версия, которую они выпилили из 3GS, потом они удалили папку JS, это вообще был для меня шок, потому что миллионы примеров теперь просто не работают. А почему? Потому что нам лень поддерживать JS. Ладно, в общем, конечно, спасибо ребятам, что вообще поддерживают это все. Поэтому не будем, как говорится, на них бузить. Вот, теперь у меня есть такой вот материал, который я уже для вас, друзья, сделал. И он достаточно интересный тем, что Мандалорец стоит на месте, а карта окружения его вращается. И это довольно круто смотрится. Можно поиграть настройками, можно сделать другую, естественно, карту окружения. И
Да, сейчас оно не работает, потому что, естественно, я еще не весь код перенес. Получается, смотрите, это шейдер. Если мы используем шейдер, то у него обычно есть такое понятие, как время. Если время в шейдере не течет, то, соответственно, он, скорее всего, не анимируется. Ну, естественно, кроме времени, там еще много параметров может быть. Хоть 1000, которая может быть анимирована. Но обычно время используется всегда. И сейчас я добавил вот это вот время. Однако, здравствуйте, естественно, он не работает, потому что я еще этот материал никому не добавил. Вот этот obj, это у меня материал такой. Ну, я просто долго думал, как придумать, и, в общем, ничего не придумал, кроме как obj. Потому что мне нужно было быстро что-то придумать, а когда ты хочешь что-то быстро придумать, соответственно, ты не можешь быстро придумать что-то, потому что, кстати, еще там было часа, наверное, ну, в общем, уже поздно время было, позднее. Так, и где-то здесь мне нужно сделать так, чтобы при нажатии на кнопочку мой, короче, шлем этот и броня, они становились из другого материала. И вот, смотрите, я сейчас беру и клонирую материал. Этого раньше мы не делали. Это интересная штука, когда у вас есть уже вновь созданный материал, допустим, вот как у меня сложный шейдерный. Ну, он такой как бы не сильно вроде бы и сложный, но тем не менее его два раза использовать, то есть копировать два раза нет смысла, потому что можно просто склонировать. То есть, по сути, вы берете, копируете материал, но у нового материала уже можно добавлять новые свойства. Я думаю, вы понимаете, да, у старого, то есть, будут свои свойства, у нового будут свои свойства, но повторять старые, что весьма полезно для моей ситуации, в которой вот я сейчас оказался. И видите, как получается круто, когда есть такой материал. Я, конечно, немножко неправильно добавил сейчас на всего Мандалорца, хотя так не должно быть. Видите, он крутится. Объектов вокруг нет. Карту просто так вращать мы не можем с вами. Ну, вернее, можем, наверное, но это так себе, конечно. И я даже не представляю, как это заанимировать, если это реально вращать. Наверное, нельзя, только... Тем более, допустим, вот мне только по Y надо вращать, а не по X, там, по Z. И где-то мне нужно этот материал удалить. А, наверное, здесь. И тогда, получается, мне вот это вообще все не надо. Поэтому я закомментирую это все. Так. Я сравниваю просто с тем кодом, который у меня уже есть. И смотрите, получается, мне нужно сделать немножко другое. Если я раньше добавлял просто карту окружения для всех материалов, то сейчас мне нужна карта окружения только для некоторых материалов. И вот так вот получается наш с вами Мандалорец. Как видите, шлем еще имеет изначальный материал, ну вернее, он уже доанимирован до определенного материала, но еще он не имеет крутящийся вот этот материал, то есть шейдерный. Конечно же, я его написал не сам, благодаря Юре. Это все получилось. Но, тем не менее, перенести код, который тем более находится в видео, это тоже довольно-таки сложно. Не просто из-за того, что его приходится переписывать вручную, это фиг с ним. Его нужно понять, убрать классовость, как бы это ни странно звучало, да,
убрать классовость кода и перенести функциональное программирование. Ну, я понимаю, когда можно использовать классы, но я понимаю, как их писать, но зачем их создавать, если у тебя, допустим, только сцена одна, и ты никак это переиспользовать не будешь. И, ну, может быть, просто нравится писать this слово. Хотя тогда ты не можешь писать const. То есть константы они вроде бы немножко так оптимизируют исходный и общий вариант. И в общем я, смотрите, добавил для шлема тоже этот анимированный материал, который прокручивает карту окружения. Но для стекла остается стекольный как бы материал, то есть его карта окружения не прокручивается, и это весьма как бы эпично, я не знаю. С одной стороны, мне было лень создавать новый материал для стекла, такой, ну, в общем, подбирать там вот это, сидеть все параметры, потому что и так, ну, если честно, вот эти все параметры, они даются долго очень, их подбираешь. Вот, а я показываю вам, кстати, вот, показываю, что есть тон маппинг, да, и вот есть вот такие вот к ней параметры я могу использовать. Ну, вообще эти параметры, фильтры вот эти, их можно использовать, наверное, не только для тон, нет, наверное, только для тон маппинг. Я показываю вам, какая разница между ними. На самом деле, опять же, вот там разница, ну, буквально, ну, пол шишечки. Но, тем не менее, видите, результат лучше всего достигается с ACE S фильмик тон маппинг, вот этой вот, в общем, штукой. Кстати, мне непонятно, почему там 4, ну да, все правильно. И вот видите, с помощью DatGUI я могу покрутить удобно вот это все. И вот такой вот получается у нас с вами эффект. Мне нравится документация 3GS. Если ты что-то хочешь в ней найти, то ты ничего не найдешь. А здесь есть эта штучка. Удивительно, не правда? Даже я нашел какую-то такую интересную статейку, оказывается, в MGL Render Constant. И здесь даже для теней разные есть константы. Это вообще круто. Оказывается, документацию читать очень полезно. А не только брать код с Stack Overflow там или 3GS-овских форумов каких-нибудь там. Есть вот такой парень, и он вот так вот красиво настраивает материал окружения. Однако это все равно не зеркало. Я искал просто зеркало и наткнулся на это видео. PMF генератор. Интересная штука. Вот эти вот какие-то тут числа, я не пойму, что с ними делать. Минимум. Какой-то там максимум PMF генератор. Здесь, конечно, там поясняется, что он используется для того, чтобы там что-то там классно сделать. В общем, смотрите, если у вас, допустим, есть какой-то куб, например, и вы хотите классно нанести на него карту, окружение там или просто map, то вот нужно использовать эту дичь. Без нее вообще никак. И вот даже попробовал загуглить картинки, и они такие понятные, сразу все стало ясно. Даже на Stack Overflow. Получается, эта штука склеивает несколько изображений на одной 3D модели. Так, чтобы все это выглядело адекватно. А не так, если бы, допустим, вы брали 10 моделей и накладывали там на какую-нибудь отдельную грань куба отдельно.
Ну, в общем, я думаю, вы поняли, да, если есть какой-то куб, и на него накладывается нормальная карта, а не через, как обычно. И вот такой вот у нас есть Dot Screen Shader. Шейдер. Однако я сейчас хочу пояснить вам, как я сделал вот эту вот крутящуюся карту. Ну, то, что у нас есть материал и on before compile, как он там правильно читается. Есть такая штучка, вот, еще это можно использовать, но это я даже не знаю, где это использовать. Обычно используется on before compile, ну или compile. И мы получаем с вами шейдер. А если его за консоль логить, то этот шейдер имеет довольно-таки большой кусок кода в где-то тут, в общем. Фрагмент шейдер, по идее, должно быть. Наверное, вот он. Если на него нажать, выделить и скопировать, и потом переместить в новый файл куда-нибудь сюда, то мы увидим с вами большущий кусок кода, который улетает прямо на видеокарту. И вот с ним как-то нужно работать. Как, скажете вы, да? Это же просто GLSL. Это просто ужас. Но на самом деле ничего так страшно. И чем больше я смотрю всяких там видосиков по поводу этого, тем больше мне становится понятным, что это за дичь. GLSL, Class Rotation Matrix. Можно загуглить такое и наткнуться на вот такой код, который я вам только что показывал. Ну вот я его прямо отсюда и взял. Если нажать RAW, то вы его получите в удобном виде, более удобном. Ну и в общем вот он этот код. По сути здесь больше объяснять нечего. Здесь просто идет шейдер фрагмент, когда я обращаюсь к нему. Я добавляю этот код еще, чтобы в этом шейдер фрагменте был еще и этот код. А потом вместо вот этого вот, смотрите, идет replace, я заменяю вот эту вот строчку, которая есть где-то здесь, вот здесь, на вот это вот все, которое идет ниже. И если, опять же, в консоль логи это все посмотреть, то вы это все увидите. И вот это вот все, что ниже, желательно как бы заключать вот в эти вот обратные скобки и писать с переносом строки, потому что если вы без переноса строки, то оно как типа в JavaScript раньше было, что точки запятой, в общем, писали, то оно не склеится. И вот есть такой у нас материал, да, теперь. Это у нас материал, я напомню, на всякий случай, потому что непонятное имя переменной. Это материал для металла, ну, брони, в общем, я думаю, вы поняли. И вот получается, когда он скомпилируется, потому что изначально его может не быть и будет ошибка, соответственно, нужно проверить, существует ли этот материал, не undefined ли он, и существует ли в нем user data. И тогда мы можем к нему обращаться и передавать какие-то параметры. И вот получается, смотрите. Здесь у меня есть вот такое значение, плюс 0,5. Я просто к нему самому прибавляю значение какое-то. И, соответственно, оно начинает быстрее вертеться по оси Y. Если же я оставляю как раньше было, то скорость нормальная становится. Вот этот вот код, он очень, конечно, интересный, однако в нем нет ничего сложного. Так как мы его уже где-то взяли, что уже хорошо, то, соответственно, мы как-то можем его с вами, уникализировать под себя, так скажем. Вот здесь есть большой такой объектик, и вот в нем есть вот это вот наше с вами уже созданное uTime. То есть вы можете вообще назвать как угодно, но вот привычно называть именно вот так uTime. Соответственно, в Object User Data Shader Uniform uTime должно быть что-то под названием vol или как это назвать. В общем, значение по-русски. И если это все за консоль ложить, соответственно, мы с вами увидим увеличение этого значения. И именно за счет вот этого вот значения и происходит вращение объекта. То есть, по сути, мы
анимируем его за счет увеличения этого значения. Без иязингов, без Anime.js, без GSAP там или еще чего-то. Вот, и получается, как видите, каждый раз, если я сделаю просто материал этот, да, то есть я опять же напоминаю, obj это материал. Если я его за консоль ложу, то, как видите, он пошел. И здесь у меня есть вот, ну, все те же, что я и раньше вам показывал. User Data, шейдер. В шейдере лежит юниформы. И это стандартные все юниформы, которые мы с вами не добавляли, они просто добавляются. И вот здесь какая-то странность, 54, 70, я не знаю, что это, ну это JavaScript. 54, видите. А потом, допустим, если мы чуть-чуть опустимся вниз, уже к более нашему времени, ну то есть, я думаю, вы понимаете, то раньше было, это уже позже, то здесь уже uniforms new time будет 130. Соответственно, это значение потихоньку увеличивается. И в зависимости от этого значения прокручивается наша карта окружения с вами. Ну, что, собственно, нам и требуется. И это весьма классно, что она крутится. Хотя это происходит с помощью GLSL Shader. Ну и теперь нам нужно зайти куда-то вот сюда. 3JS на GitHub найти source. Renderers, Shaders, Shader Chunks и поискать что-то типа вот этого. Потому что это и есть Shader Chunks. Ну, собственно, часть шейдера, как я думаю, вы понимаете. И вот отсюда вот она и взялась. То есть вот эти две функции как бы, которые возвращают вектор 3. И все, ничего такого хитрого. Однако, здравствуйте. Соответственно, если мы просто эту штуку добавим, то, ну, все будет не так интересно. Правильно же? Вот. И если я ее добавлю, то естественно ничего не будет вращаться. Вообще для чего она используется, трудно сказать. Ну, это просто как бы функция, которая сейчас на данный момент именно вот возвращает нам просто нашу же картинку. То есть никак ее не меняя. Естественно, нам это не нужно. Нам нужно, чтобы все менялось. Ну, то есть, чтобы картинка крутилась. Поэтому, соответственно, нам надо как-то ее поменять. Reflect вектор равен rotate. Rotate. Что такое rotate? Опять же, я напоминаю, что у нас есть с вами GLSL rotate. И мы его взяли вот отсюда. Вот rotate. Отсюда, вот отсюда, вот отсюда. Вот это получается функция в GLSL. Она выглядит вот таким вот образом. И вот мы раньше ее добавили уже. Я вам напоминаю просто. И получается, что за счет нее мы берем вот этот reflecton вектор и делаем его вращающимся. То есть наша цель сделать так, чтобы карта окружения не просто стояла на месте, а вращалась на броне, ну и на шлеме. Ну, шлем это тоже часть брони как бы. И получается, что она вот именно вращается. То есть мы добились этого результата. Однако, если, допустим, здесь поменять немножко настроечки, соответственно, вектор 3 это x, y и z, и изначально у меня вращалось по y. А сейчас я сделал по x, то, соответственно, оно будет и вращаться по x. Вот таким вот образом. А здесь, если мы поменяем, то, естественно, оно будет вращаться по z. То есть та ось, которая уходит от нас вглубь туда. Естественно, оно будет так и вращаться. Но в зависимости от того, какую картинку вы выберете, та логика и должна работать. То
То есть, если вы выберете, например, картинку полос каких-нибудь, которую я раньше вам показывал, то, соответственно, она будет в тему. А если вот сейчас у меня, допустим, какая-то там природа, да, как картинка окружения является природой, то нелогично ее вращать по оси X или по оси Z, а логично вращать по оси Y. Ну, соответственно, это как бы в тему, это классно. И вот она у нас медленно-медленно вот так ползет. Соответственно, если сделать очень быстро, то это будет не очень круто. Тут немножко, конечно, косячок есть вот это вот пояса на броне. Он сильно, я не знаю, то ли это я зацепил его как-то, то ли он так и был. Но я думаю, это не столь критично. Итак, что ты делаешь? Итак. У нас с вами есть, ну, короче, вот такой код. Если вы помните, мы использовали с вами луч, который светит изначально на шлем. И этот луч у нас лежит в папке вместе с нашим script.js, ну, в общем, где мы вот сейчас с вами пишем. И вот еще есть такой файлик у меня, я добавил его, .screen shader, который я взял, наверное, я позже покажу, где я взял. Я на всякий случай уже добавил просто композер, чтобы потом не забыть это сделать. Так, что? Хочу вам показать, что существует также, кроме RGB loader, также существует текстур лодер. Ну, это, естественно, это, наверное, даже чаще применяемая штука, потому что текстуры это JPG картинки, ну или GIF, либо какие-то картинки, в общем, которые можно посмотреть с помощью картиночного просмотра. А RGB loader это, соответственно, только для HDR карт. И вот, как видите, если полосатую картиночку с вертикальными полосами загрузить, то, соответственно, эффект будет, ну, весьма впечатляющим, я бы так сказал. Допустим, если бы это была какая-то реклама, там, ну, например, не знаю, там, крема от морщин, естественно, этот крем бы стоял там вверх тормашками, крышечка внизу, а попа вверху, то было бы круто. Ну и сейчас, естественно, с Мандалорцем смотрится тоже очень круто. Даже несмотря на то, что там желтый цвет этот. Ну и вот эти картиночки, которые я вам раньше показывал. Вторая, третья. Первая это просто, ну, я так чисто поприкалываться взял. Посмотреть, что оно будет. Как оно вообще себя ведет. Ну и вот это с горизонтальными линиями. Ну, опять же, я вам говорил уже, что можно использовать разные варианты. Это уже в зависимости от того, как вы хотите добиться какой логики работы этого всего. Ну, можно поиграть еще цветами, например. Можно раукнес этот сделать другим. И тогда он тоже будет красиво по-своему. Типа черное все. Ну, 333 это такой темноватый. Если красным все сделать, ух, красное все, да, класс. Кому-то, наверное, нравится так. Не, ну в принципе смотрится довольно-таки классно даже в красном цвете. Почему-то. Как будто какой-то такой железный человек. Ну, оставим все как было. Так, оставим все как было.
Единственное, что надо заваливать тут немножко настройки сейчас. Потому что тогда ничего не видно. Ну и в общем смотрится, блин, классненько. Ну вот мне нравится, например. Единственное, что, конечно, темновато на некоторых участках, но если поиграться с цветами, как говорится, то вполне себе сойдет. Вот, видите, я не могу выговаривать эту штуку. В общем, степень размытия отражений. Я немножко как бы размыл их сильнее, чем было. То было 0, а теперь 0,4, по-моему, да, там? Ну, что-то типа, да, 0,4. И сейчас, видите, получается, черный ушел, потому что, соответственно, более пластиковым таким стал он. И его стало зато заметнее. Ну, либо не пластиковый, а матовый. Матовость, наверное, это так лучше называть. Соответственно, если здесь сейчас поставить 2, там где, в общем, параллельно эти линии идут, белые, то будет классно смотреться. И на этом цвете шлема, то есть который изначально у меня был, тоже классно смотрится. Ну, то есть, фу, вообще, огонь. Вроде бы простая картиночка, казалось бы, да? Которую я нарисовал в фотошопе за меньше, чем за минуту. Но она дает такой крутой эффект. Ну, мне очень нравится. Опять же, смотрите, можно использовать, это я просто использую одну и ту же карту окружения для всего. Потому что, ну, короче, просто так. Мне лень писать лишний код. А вы можете использовать, допустим, для одежды Мандалорца одну карту окружения, то есть более светлую, а для брони более темную. И тогда будет вообще круто. И вот если PM-генератор этот выключить, то, соответственно, все будет весьма печально, как вы видели. То есть очень темно. Ну, эта карта, вот эта вот не ложится, она нормально, адекватно на все как бы тело Мандалорца со шлемом, поэтому лучше использовать ее все-таки. Конечно, мне не нравится то, что такой переход идет, когда я нажимаю на кнопку, но тут либо оставлять единый цвет, то есть для всего, либо как-то пытаться заанимировать, хотя у меня не получилось. Ну, я использовал Anime.js, возможно, там можно было еще что-то накрутить, поклассать, но я думаю, и так вообще весьма круто, эпично получилось. Значит, что же дальше делать нам с тобою? Добавлю на всякий случай комментарий, потому что, ну, мало ли, может быть, кому-то пригодится этот код. Код пригодится. Да. И сейчас что вы думаете будет? Да, постобработка, вы угадали. Да ладно, прочитали, скорее всего, конечно же. Так, render scene is not defined. Почему? Потому что я не добавил константу. Кстати, опять же, можно немножко тут сократить код, убрав константы через запятую, просто написав. Ну ладно уже. Пусть будет так. Ну, как бы и линии видны, да, которые летят. Ну, конечно, вот так вот именно видны, а когда просто они стоят, их не очень видно. И сейчас, видите, я вроде бы добавил все, композеры, все там, блумпасы, и где это все, ничего нет. Но почему? Потому что нужно вот здесь просто вот это вот композер, собственно, и добавить. Русский. Да, композер. Четко. И смотрите, что получилось. Видите, какая разница крутая? То есть, вот этот эффект Bloom Pass,
он немножко размывает те света, вернее, которые падают у нас вообще на всей сцене. Вот эти две штуки пока мы не используем, но, естественно, мы будем их использовать. И я сейчас хочу добавить вот эти вот тезроиды, радиус, в общем, и а почему вот не находит? Блюм, как же он пишется? Bloom Pass. Bump Map. Как тебя зовут-то? И тут нет, да? Опять сюда же попал. Нет, что-то это не то. Конечно, время дает о себе знать. В плане там уже где-то сейчас, да, 3 часа ночи, класс. Блюм пишется с 2 О. Четкий я тип. Да, и вот он, Bloom Pass, о котором я вам говорил. И вот эти вот, ну, в общем, вот эти параметры можно сделать тоже с таким же слайдером. И почему-то здесь слайдер нормально смотрится, а не как у меня. Я не знаю почему. Ну, у меня был просто вот этот слайдер, но чисел не было. Как видите, весьма даже, ну, классно так, вроде бы. Очень простой эффект, но он классный. И даже он как бы стандартный. И даже классный, потому что обычно стандартное все, что есть. Но оно, так скажем, не все классное. Здесь не копируется, поэтому придется немножко через, как обычно, делать. Просто скопируем. И вот если вы хотите добавить новые параметры, вы видите, как делаете. Вот так вот раз. Это название, то, что будет. Ну, чтобы вы понимали, что вы крутите. А здесь уже вот данные. 0,3 это опять же с такого по такое, а 0,1 это шаг. Шаг 0,1. Все. И здесь мне нужно еще поменять вот этот параметр. Вот этот параметр. И что-то я тут немножко запутался. Да, это все. А вот это вот. К чему мне это все привязывать? Так, попробую так. Ага. Ну, что-то мне подсказывает, что я что-то не то сделал. Видите, оно все эти 3 параметра, которые должны менять что-то другое, они меняют все одно и то же. Значит, я сделал что-то не то. И что я сделал не то? Да, все потому, что в тон маппинге, видите, я, получается, чтобы не менял, я меняю тон маппинг. Это весьма круто, конечно, но мне нужно менять другое. А что мне на что менять? Я что-то не соображу в 3 часа ночи. И решил я, что мне нужно менять то, на что я, ну, в общем, короче, зациклился немножко. Зато теперь ничего не меняется. Это здорово. Так, а почему? Потому что необходимо обращаться немножко не так. Не сцен парам, а Bloom Pass, то есть экземпляр класса. Видите, теперь это все работает так, как, ну, как бы настройки, они крутят то, что нужно. Вот заваливая, допустим, мы получаем плохой эффект. Добавляя немножко, мы получаем хороший эффект. И, соответственно, вот какое именно значение
получить, вот желательно крутить через вот эти кнопки. Получается, это сокращает вам время, потому что если вы будете крутить вручную, это все там добавляя 0,1 постоянно, то это, естественно, занимает время все. Так, ну вот сейчас как-то Мандалорец стоит и вроде бы даже вот так вот покруче, конечно, смотрится вроде. Хотя, ну, приблизительно так пусть будет. И по умолчанию я поставлю эти параметры, чтобы опять же посмотреть, как они будут на шлеме отображаться. А на шлеме идет пересвет. И это весьма плохо. И тут пересвет. Ну, хотя, знаете, ну смотрится вроде бы красиво. Но если брать, допустим, фототехнику, это уже ошибка фотокамеры. Соответственно, необходимо какой-то оптимальный параметр делать. Либо глушить экспозицию, или как там это называется. В общем, здесь, конечно, много графических всяких терминов там задействовано и использовано. Я имею в виду в самом 3GS. И мы сейчас вроде бы с вами там крутим какой-то ползунок, да, он на самом деле выполняет очень много математики, ну там внутри где-то у себя. Вот, и что я хотел сказать? Ну, то, что вся наша жизнь — игра. И надо крутить постпроцессинг в ней. Так. Чего бы придумать такого интересного, чтобы посмотреть? Да, вот эта штука мне нужна. Извините. Теперь мне нужен вот этот файлик. Всего лишь нужно открыть вкладку Networks и нажать там JavaScript.js. И сохранить его вот под таким именем. Сохраню на всякий случай. И получается, он у нас будет лежать в папке Source, там где Volumetric Light у нас лежит. Вот я еще раз показываю, в папке Source у нас лежит Volumetric Light, который там из какого-то, из первого или из второго урока, не помню, или из третьего, может. Вот, и его нужно, естественно, потом добавить в код, то есть импортировать себе на сцену. Вот эти 3 файлика у меня. Ну, в общем, это получается 3.7 урок. Я добавлю его, чтобы он был на GitHub. Если вы возьмете, допустим, просто GitHub, потом переименуете файлик script.js в какой-нибудь, а вот этот тот, что я сейчас скопировал, переименуйте именно в script.js. То есть script.js переименуйте так, чтобы он так не назывался, а 3.7 переименуйте так, чтобы он назывался script.js. И запустите его, и тогда будет урок 3.7. А сейчас урок 3.8, поэтому смотрим дальше. Так, эффект композер. Где у нас тут ты лежишь? Да, это второй. Дальше. Еще раз. Ага. Сюда нам нужно добавить еще один эффект под названием Shader Pass. И ему мы скормим Dot Screen Shader. То есть, получается, как вам сказать, мы берем стандартный вот этот вот 3GS-овский файл, который мы взяли только что с вами, сохранили из консоли. И просто добавим его для того, чтобы у нас на сцене появился еще один эффект. То есть постпроцессинг, он берет картинку, как-то ее обрабатывает за счет одного параметра или нескольких. Потом мы можем еще один раз скормить ему эту же картинку, уже обработанную. И еще, и так до бесконечности, в принципе. Можно, но, естественно, адекватно как-то. И получается, видите, что
у меня есть уже некоторые эффекты, и эти эффекты я могу еще раз, и еще раз, и еще раз потом каким-то образом менять, обрабатывать. И вот видите, если я добавляю экспозицию, то она добавляется все-таки. Ну и, соответственно, вот эти параметры тоже они работают. Однако, так как я еще одним шейдерным этим пазом обработал, dot screen там, ну, в общем, точками, то, соответственно, это все применилось. И теперь наш Мандалорец выглядит немного странно. Однако весьма, весьма интересно. Так, и теперь я вам буду пояснять, наверное, что вот так вот, конечно, кодить это просто уму непостижимо. Вот эти GLSL ваши довольно-таки веселая, конечно, вещь. Однако, если... Ну, в принципе, да, The Book of Shader более-менее дает пояснение. Однако, если ты ничего не смотришь из видеоуроков, хотя бы, ну, естественно, там на YouTube, либо, может быть, еще где-то, то, понятно, ровно ноль, особенно если ты раньше не использовал C-подобные языки, кроме PHP. Хотя PHP сейчас я уже не знаю, там это как бы просто жесть они там делали, вот из него JS-овский какой-то аналог. Так, и вот у нас есть вот такой вот файлик, я нашел, вернее показал, как его найти вам, вернее код. Это как бы noise, туман, размытие, что ли, как бы это переводится так. Оно необходимо для того, чтобы немножко уникализировать нашу с вами сцену. То есть, если у нас, допустим, есть какие-то эффекты, да, например, идут параллельно линии, вот тоненькие-тоненькие линии, а нам хочется, чтобы эти тоненькие линии как-то, ну, были не параллельные, да, друг другу, а искривленные, как-то искривленные не просто синусоидно там как-то, а вот именно как-то более неправильно, чем правильно. Я думаю, вы поняли. Ну, в общем, линии не параллельные именно себе, а искривленные не просто синусоидно, а еще больше, чем синусоидно, и более рандомно, что ли. Соответственно, у нас вот есть S-noise такой. Можно использовать и другие, конечно же, нойсы, там их много довольно-таки. Естественно, там берите с копирайтами, там этими авторами. Спасибо им, конечно, большое. И здесь у нас появилась вот такая переменная. Она называется float-n. Что это такое? Это, ну, float, я думаю, вы понимаете, это float значение. Тут в этом GLSL только флотные значения, то есть здесь нет интеджеров, то есть целых чисел. Здесь только числа с точкой. И, соответственно, почему-то не работает, потому что у меня еще, наверное, нет uTime. Да, вот он даже сказал мне, что нет uTime, представляете? 1.0, например, мы поставим. Соответственно, мы увидим с вами работу нашего нойса. Ну, вот это вот размытие, или как это назвать там переводится. Ну, в общем, случайности этих, которые не случайны. Наконец-то мы с вами чего-то добились, да? Красивый, конечно, получился Мандалорец. Четкий именно. Вообще огонь. Так. Конечно, это шутка. И в дальнейшем, естественно, мы доведем с вами все до ума. Здесь я создам такую штуку, как кастом. Ну, то есть это типа такие мои какие-то штуки, которые я уже буду добавлять почти сам. Не без помощи Юры, конечно. Благодарочка ему. Здесь uTime поставим 0. И вот у нас уже есть uTime. Ну, опять же, я вам объяснял ранее, что uTime это как бы обычно так именуется время в шейдерах.
для того, чтобы что-то заанимировать. И, допустим, поставим uTime вот... Куда мы там поставим uTime? Вот сюда, например, поставим uTime. Так как он у нас сейчас 0, то, соответственно, чего ты не хочешь? Соответственно, он у нас стал прозрачным. В некоторых местах, видите, получается, я меняю z-индекс, а черный цвет он ушел. Да, но обещал вернуться, конечно. В общем-то. Почему? Потому что я на всем, получается, изображении выключил, вернее, включил как бы прозрачность тем, что установил uTime, а uTime в ноле. То есть там фактически сейчас стоит 0, а была до этого единица. То есть как мне это исправить? Мне это исправить так, поставить туда единицу, а uTime переместить чуть-чуть выше, на n. То есть на переменную, которая float у нас, значение n, которой применяется вот этот noise, ну то есть размытие или как это, случайность, в общем. И здесь теперь получается, кроме вот этой вот штуки, которая у меня была в предыдущем шейдере для кручения, в которой я тоже использовал время, я просто беру и добавляю еще вот этот код. Что он у нас значит? Эффект Dots. Это у нас шейдер Pass. Соответственно, это тоже шейдер. И в нем тоже есть юниформы. То есть, если вы изначально сделаете эффект Dots в консоли вы видите, то вы увидите там много-много информации, в том числе в том, что у него тоже есть юниформы. Вот эти вот изменяемые значения для того, чтобы мы могли что-то в шейдере менять, а не просто брать его и использовать. Здесь я ставлю единичку, здесь я ставлю uTime. И по идее, да, видите, все у нас теперь классно. Четкий. Туман этот или случайности, я не знаю, как это переводится, noise, надо потом загуглить. Либо вы загуглите сами, пожалуйста. Вектор 3, это же вектор 2. Что ты делаешь? В общем, у нас же тут есть в шейдерах вектора. Они могут быть, по-моему, там вектор 2, да, минимально, скорее всего. Хотя я сомневаюсь, что они могут быть вектора 1. Вектор 1, например, наверное, есть. Вектор 2, вектор 3, вектор 4. Кроме того, есть еще разные, конечно же, значения. Там гель frag color — это изначальное значение, которое существует в гель cell. То есть это не то, что мы можем придумать, так же как и текстур 2D, например. Это тоже то, что мы не можем придумать. UV, например, в UV вот эта вот штучка. Это то есть сам экран наш, как бы вот картинка изначальная, я так понимаю. И надо еще добавить одну переменную. Это переменные, просто я добавляю переменные в шейдеры. В принципе, тут, я думаю, сложного вообще ничего нет. Вот я вот смотрю на все это. Конечно, да. Размеры я добавил, потому что размеры нам нужны для того, чтобы VEV использовать. VEV я вам объяснил. Это уже, я так понимаю, конечная картинка, двухмерная. И если мы хотим ее как-то поменять, соответственно, мы должны знать размеры нашего экрана. Поэтому, естественно, в шейдер необходимо их внести, а также внести в те места, где мы изменяем ширину нашего экрана. Например, вот здесь. Мы изменяем ширину нашего экрана, вернее, прослушиваем это событие. Соответственно, мы должны обновить и наши значения в шейдерах. Вот таким вот образом. Так как у меня уже эта константа есть, соответственно, я просто ее переношу сюда, чтобы просто сократить немножко код.
Ну и там идет проверочка, если эффект DOTS есть, если эффект DOTS есть у Uniform, для того, чтобы точно убедиться, что шейдер скомпилировался, нет никаких ошибок на пользователе, там, ну такое, вы знаете. Ну вот эти все параметры, они как бы по сути взяты из головы, и может быть где-то был этот код раньше, я точно не знаю. Но это так чисто подбирать наугад. То есть, опять же, вот видите, ну, здесь может быть как 0,1, например, так и 4 целых. Там. Ну, четко. Какие параметры здесь нужны? Это только, ну, уже с опытом, видимо, приходит это все. То есть ты начинаешь понимать, что здесь, вот, например, нужно немножко увеличить эту переменную, а потом еще прибавить к ней там 4 единицы. И, конечно же, он не работает. Почему? Почему-то. Так, например, если я поставлю 930, ну это опять же, я напоминаю, это, по-моему, ширина здесь идет экрана. Direction flat, надо заказать. Вот, получилось, ты смотри-ка. Короче, вот этого эффекта мы, ну, как бы я добиваюсь, чтобы был какой-то глич такой. Глич. С помощью Юры, я напоминаю, X ширина. Не забывайте, U-size у нас X это ширина нашего экрана. Соответственно, мы передаем. Ага, я же просто не добавил, по-моему, да, в шейдер это. Да, точно, я думаю, что такое, почему ошибка. Оказывается, просто выше вот void main можно, допустим, написать uSize x. Ну, вернее, без x, там просто это двухмерный вектор 2 uSize. И это нужно в самый верх, там, где мы с вами вот писали custom. Вектор 2. Вот uniform вектор 2 uSize. То есть у нас это двумерный вектор. Это не flat значение, а двумерный вектор. То есть формат данных просто вектор 2, но на самом деле там просто используется два флотных значения. И все. Вот. Напоминаю, uSize это ширина нашего экрана, которая используется для того, чтобы мы конечную картинку, вот, которая уже получилась на выходе всей работы видеокарты, процессора, 3GS, GS, всего нашего, кроме, естественно, HTML, а только Canvas, мы эту картинку уже как-то меняем. Меняем мы вот пока на те полосы, которые были раньше, типа как шипение телевизора, только не точками, нойсами, вот этими вот случайностями, а, как я вам говорил ранее, просто параллельными линиями. Но чтобы эти просто параллельные линии как-то уникализировать, нужно, соответственно, как-то их поменять, используя вот этот noise. Если я меняю значение, здесь, видите, то начинают немного по-другому течь эти линии. И здесь еще нужен мне... А нет, эта штука есть. То есть это и изначально тут была. Это здорово. Так. У меня есть такая штука, как голограмма. То есть она называется вот именно холограмм. Видите? Получается, ну, можно назвать, допустим, глич, чтобы было понятнее. И вот у нас получилось нечто такого типа глича. И вот все функции, которые были ранее, они работают и отзываются на этот глич. Голограмма у нас использует текстуру 2D, T-Diffuse, которая ранее у нас установлена как переменная. Плюс UV она использует, то есть то изображение, которое уже идет в самом конце. Потом еще используется RGB, то есть это каналы Red, Green, Blue. Я думаю, вы знаете. Line of Set это у нас смещение линий, то есть какое-то должно быть смещение линий красивое. И вот мы его используем с помощью S-Noise. То есть S-Noise нам дает некоторую уникальность. То есть не постоянно фигачит этот глич, а через какой-то S-Noise.
И вот получается мы этот S-Noise используем для того, чтобы глич бил не постоянно, а именно ну, вот с более-менее такими случайными, псевдослучайными числами. То есть у нас, допустим, там U-Time сейчас увеличивается постепенно, это флатное значение, я напоминаю, которое мы при рендеринге увеличиваем каждый раз на определенное число. То больше делаем, ну, вернее, всегда оно делается больше, оно не сбрасывается у меня. То есть в функции рендеринга в самом файле script.js мы это можем поменять. U-Time мы с вами меняем, видите? И он, получается, то быстрее бьет, то немножко медленнее. Соответственно, сейчас он будет фигачить прям сильно. Но я оставлю значение как было. И здесь получается, если я меняю, вот, допустим, с 12 до 15, 12, сейчас, короче, 25 стоит, видите, плюс 15 умноженное на line offset, то есть смещение линий. И, соответственно, они бьют прям очень сильно. Попробую так сделать, 4,8. Ну, в принципе, нормально. Вроде бы, да? Да. Четко. Так, теперь у нас есть Combine Color. Что это такое? Мы, в общем, с вами еще более уникализируем то изображение, которое у нас было до этого. Но при этом мы делаем вот эти вот как бы голограммы, либо гличи, они, получается, их снижаем для того, чтобы это не так давило на глаза, потому что если это делать, оставлять так, как было, то оно как бы, не очень смотрится, на самом деле. И вот здесь у меня почему-то начинает глючить Kiara карта, она не подгружается почему-то. Бывает такое, что ты кодишь, а потом оно начинает тупить, поэтому надо перезагружать сервер. Видите, получается интенсивность такая цвета идет, бьется. И вот здесь вот U-Time я ставлю 75, это получается частота работы моего монитора. То есть с частотой работы моего монитора у меня происходит вот эта вот анимация. То есть это, по сути, максимальная. 75 раз в секунду меняется, получается. Здесь я поставил более плавную. И вот этот глич, получается, соответственно, он тоже, в общем, немного разбавляется вот этим вот Hollow Intensity. Как видите, да, 0,2. Мы прибавляем к 0,1, добавляем noise этот, в котором мы используем опять же время, для того, чтобы потом создать переменную Combine Color и взять основной цвет плюс голограмму и умножить на Hollow Intensity, для того, чтобы, как сказать, не бесить пользователя. Я сейчас поясню, что вот это за дичь. Это, вот такой вот цвет, допустим, у нас есть. Если я его поставлю, как видите, он будет просто, получается, вот это UV, двухвекторное изображение, оно станет просто этого цвета, если я его поставлю здесь. Если я его поставлю вот сюда, то, соответственно, вот опять не подгрузилась карта окружения. То, соответственно, BG-шечка будет у меня... давай. Я перезагрузил сервер, и сейчас, по идее, должно работать все нормально. Однако, здравствуйте. Почему оно не работает, не пойму. Это же localhost 8080. Вроде бы все подгрузилось.
как бы непонятные ошибки. Так, БГшечка. Теперь, получается, постоянно у меня будет вот такое вот оно синее, однако сейчас карта окружения вот подгрузилась наконец-то. И... Хотя, может быть, это и 3GS выделывается, почему-то там же есть какие-то ошибочки вон. И как бы оно вот это вот получается теперь синенькое такое. Combined Color, это комбинированный цвет получился. Мы смешиваем наш фоновый цвет с голограммой. Ой, кстати, там же BG должно быть. А как оно тогда работает? Здесь, конечно, интересный код. У нас есть определенный как бы, цвет это получается. Такой серенький, что ли, он. И вот нам его нужно теперь смешать с нашим фоновым цветом. И в итоге получить еще один микс цветов. То есть получается, у нас был уже этот микс цветов, мы мешали BG, вот этот color, с основным цветом нашей голограммы. А теперь у нас еще один раз мы будем их смешивать. И получается, вот у меня есть две переменные. Luminace Val Front и Back. Соответственно, там идет сначала Combine Color, а затем BG. В итоге получается третий цвет в миксе. То есть в шейдере есть определенные функции стандартные, так же как и в JS. Например, при работе с массивами мы имеем определенные функции, sort, search или что-нибудь такое. Соответственно, здесь тоже есть такие функции. И вот одна из них это микс, в том числе, кроме других, которая миксует несколько цветов и выдает нам результат. Добавлю я переменную Uniform Float Progress. Что она нам даст? Всегда фигачить только синим цветом это скучно. Соответственно, хочется как-то уникализировать эту сцену. Каким образом мы можем это сделать? По щелчку мыши у нас уже есть с вами. То есть, нажимая на кнопку, у нас появляется мандалорец. Поэтому я придумал так. Вот у нас есть слева направо движение мыши. По-любому человек, когда заходит на сайт, он хотя бы чуть-чуть двигает мышью. Либо слева направо, либо сверху вниз. Но в любом случае, слева направо он двигает 100%, короче. Поэтому можно добавить управление мышью для цвета. А добавим мы вот таким вот образом. У нас есть прослушиватель событий Pointer Move. И изначально вот код вот такой. Обязательно добавляйте здесь false. Я уже не помню зачем. Для того, чтобы как-то сделать эту ленивую прослушку событий, чтобы утечек памяти, наверное, не было. Что-то типа такого. Если я сейчас это все закомментирую, то и посмотрю, что у меня находится в E, то есть event. А в event у меня получается Pointer Event даже есть, представляете себе? Да. И в этом Pointer Event у нас стандартно есть клиент X, клиент Y. То есть это то место, где сейчас находится мышка. Мне в данной ситуации нужна только иксовая координата. Соответственно, далее логика такая. Я беру. Вот у нас есть, допустим, разрешение сейчас сцены 960 пикселов слева направо. Мне нужно выяснить, в какой позиции находится мышка для того, чтобы увеличить прогресс, либо
0 поставить, либо единичку. Ну и естественно там от 0 до единицы, то есть 0,1, 0,2 и так далее. Как мне это сделать? Естественно, пропорция, а потом эту пропорцию разделить на 100. И у меня получится не 100% движения мыши слева направо, а 0, там сколько-то десятых от 0 до единицы. Пропорция выглядит вот таким образом. Sizes width, то есть размер экрана я отнимаю от клиент X, то есть где мышка сейчас находится, и делю опять же на sizes width. Вот. Ну и здесь можно, конечно, разделить на 100, но потом нам, умножить на 100, но потом нам придется все равно делить на 100, поэтому, в общем, сотку это убираем просто-напросто, потому что она нам не нужна. И вот у нас получилось то, что и требовалось. То есть в шейдер мы можем передать теперь вот эти вот данные от 0 до единицы. Видите, получается, от 0 до единицы. Где бы я ни класснул, получается все равно от 0 до единицы, даже если я растяну на весь экран. Сделаю канвас этот. И попробую сейчас убрать вот эту, ну, короче, коэффициент этот умножение, чтобы, соответственно, сделать меньше глич этот. Я его уберу, и где-то здесь у меня что-то должно быть. Да, прогресс. И как видите, он работает. Однако не все так просто. Естественно, мне еще нужно... Ага, видите, получается, я вот нашел ошибочку. Если я увел курсор, а потом снова привел, ну, я думаю, вы поняли, то потом почему-то получается так, что это не анимируется. Ну, цвет, в общем, не анимируется сцены. И, соответственно, это получается не очень круто. То есть у меня есть некоторый прогресс, который я хочу заанимировать. Заанимировать я его могу вот таким вот образом. Значение ему поставлю x. Easing у меня там linear, duration, по-моему, 2 секунды или 1,8. Вот, и теперь получается, где бы я ни тыкнул, когда увел мышь, все равно будет анимация. Хотя duration нужно поменять, потому что слишком много. Duration даже 2 секунды у меня, видите, получается. Ну, easing linear дает duration 2 секунды. И 2 секунды это довольно-таки много для этого действия. Нужно поставить около 300 миллисекунд. И тогда анимация происходит более плавно и красиво. Да, но почему-то я еще, по-моему, вижу, что голограммы-то, собственно, нет, то есть глич пропал. Что-то я там... Ага, я вспомнил, что у меня есть вот такая вот штука, которая крутит шлем. И было бы тоже круто, если бы шлем как-то анимировался, когда я вот этой мышкой вожу. И как видите, он анимируется, но почему-то именно с моделью шлема вышла какая-то неприятная ситуация, что получается, когда я мышкой вожу, он не плавно анимируется, а видите, рывками иногда. Возможно, это потому, что у нас он вращается, в том числе, когда крутится, по всем осям. То есть, когда у меня есть scroll progress мой, то шлем постоянно пытается вернуться в изначальное положение, в котором он должен сейчас по прогрессу. Если вы помните, это еще из первых уроков. По прогрессу у нас должен шлем быть конкретно в каком-то месте. И вот сейчас я хочу понять, что пошло не так с моим шейдером. А пошло не так, по-моему, голограмма. Да, я здесь, получается, подставляю BG, а мне нужно подставлять голограмму эту.
Сейчас я вам покажу. Видите, получается, ну, того, что мы с вами писали, как бы голограммы это, либо глитча, его нет сейчас. Даже если увеличить, его просто нет. Соответственно, решение просто подставить, если попробовать, допустим, единицу здесь поставить, то, соответственно, будет меняться только цвет. И решение, вот я нашел его. Все-таки нет его еще. Да, подставить сюда не BG, а голограмму, потому что то я чисто попробовать взял и забыл убрать. И как видите сейчас он голографирует. Ну, глич происходит. Глич-эффект добавлен. Это здорово. Тоже. Все, в общем, здорово. Я попробую проанимировать по оси Z. То есть вращение шлема по оси Z. Это должно быть немного лучше, чем есть сейчас. По идее, он не должен так сильно глючить. И вот такой вот эйзинг я поставлю. Если вы помните, Anime.js эйзинг вводим. И на CodePen один классный парень сделал нам демонстрацию, как это все выглядит в Anime.js в удобном виде. Анкао какой-то. И происходит то, что происходит. У нас шлем двигается, если мы вращаем, в смысле, если мы перемещаем мышку. Однако не все так просто, и если шлем долго стоит на месте, и вот так вот выглядит окончательный результат. Как видите, теперь Мандалорец умеет вращать головой в зависимости от положения вашей мышки. Теперь я бы хотел добавить анимацию шлема при появлении. То есть, ну, допустим, мы представим, что у нас это с вами сайт под заказ, и мы уже с вами на финишной прямой. Соответственно, чтобы как сказать, удивить нашего клиента еще больше, мы можем с вами добавить вот такую вот крутую анимацию. Изначально SNGLB Scale Set я ставлю 0. Для того, чтобы шлем у нас, если появлялся, то он, ну, как бы сразу имел размер 0. В общем, нулевой размер. Потому что если он будет появляться, а потом мы будем применять Anime.js, то он будет мелькать. Сначала он будет большим, потом он Anime.js будет становиться маленьким, и это будет очень заметно. Поэтому, ну, хотя бы вот таким вот образом. Класс, да? Опять же, эйзинг там определенный стоит. Не забывайте за него. Ну вот, не подгрузилась карта. Карту можно уменьшить в фотошопе. Класс. Ну, в общем, вот так вот получилось. Довольно-таки красиво. И вот он на нас смотрит, типа, чё ты такой дерзкий парень?
Да, не думал я, что доживу до такого дня, когда смогу делать такие вещи сам. Ну, естественно, при помощи интернета, при помощи там Юры и других людей, миллионов, которые создают 3GS, браузеры, TypeScript. Вот это я, короче, тыщу, потому что, ну, нужно находить баги, потому что они в любом случае есть. Тестить, потом раз 15-20. И вот мне чего-то захотелось поменять rotation, потому что когда я, допустим, чуть прокручу страницу и повеляю мышкой, то шлем изначальное положение принимает по оси Z, он становится в 0, как указано здесь, вот в конце этой, ну, в общем, функции. Я попробую сделать rotate Y только. И заранее вам скажу, что это не получится. Точнее, конечно, это получится, но эффект будет весьма интересный. Значит, я просто уберу вот эти вот все значения, потому что rotate Y принимает только одно значение, так как они у меня не повторяются. Может быть, даже я и пытался изначально это сделать. Так, больше нет rotate Y у меня, да? Все четко. И смотрите. Юху! Четко, да? Объясните мне кто-нибудь, почему так происходит? Что с тобой? Остановись, парень. Ну, в общем, я так понимаю, не вариант по Y только вращать. И главное, он остановился, когда не надо. Как он это делает? Чем? Что это такое? Я вообще не понимаю. Ничего страшного, это просто 3GS. В общем, я возвращаю все на место. И будет нам счастье. Еще, конечно, мне не нравится, что он так заваливается. В общем, можно поменять немножко угол заваления еще, чтобы он не так сильно заваливался прям. Наверное, сделаю это. Где-то должна быть эта функция. Видите, сильно он прям наклоняется. И вот о чем я вам говорил, был сейчас этот момент, когда я мышкой не вожу, он возвращается по Z в 0. Резко причем. Вот видите? Бесит, конечно. Но ничего с этим не поделать. Что ж, друзья, благодарю за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не забывайте нажимать колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. На этом я с вами прощаюсь.